Уважаемая будущая семья Корбовых! Вас поздравляем всей душой! Супругу молодую с выбором удачным, а вот супруга с женушкой такой. Теперь примите пожелания вам неба чистого, друзья, детей, футбольную команду. Без этого никак нельзя. Желаю нашим новобрачным, чтоб путь ваш в жизни был удачный, чтоб дом всегда был полный чаши, жизнь каждым днем светлей и краше. Желаем жить в любви и мире, похоже было, чтоб на сказку, и чтобы места в ней хватило пеленкам, соскам и коляскам. Желаем любви вам, ярчайшей, сердечной, чтоб был ваш союз самым прочным и вечным. Пусть день ото дня чувства будут все краше, а дом ваш всегда будет полным чаши. Одиньки хотим пожелать в этот час, все больше и больше радовать нас. Желаем самых разных благ, живите долго только так, не зная ссор, разлук и бед, любви и счастья. Много ли? А если, скажем, иногда нежданно грянула беда, плечом к плечу боритесь с ней, ведь пару рук всегда сильнее. Запомните эту минуту навеки, да будет священная она. Теперь вы не просто жених и невеста, отныне вы муж и жена. И пусть вас минуют любые напасти, пусть пламя не гасит вновь. Желаем здоровья, желаем вам счастья, желаем вам крепкой любви. Пусть ваш союз подарит радость и прелести семейной жизни. Живите счастливо и дружно, предосмотритесь с оптимизмом. Пусть в доме будут лад и нежность, уютная, теплая атмосфера. Друзья и близкие поддержат. Удачно сложится карьера. И через годика 4 увидим Диму в сборной мира. Нигде не пропадай, жене подарки покупай, про подружек позабудь. С тещей ангелочком будь, с тестем чаще выпивай, будет не семья, а рай. Я желаю вам счастья, любви, здоровья. А вам лично, друг, желаю побольше побед в нашем родном и любимом Уфае. Всей души желаем вам побед над голом в ворота жизни и быть фанатами своей любви. С уважением, болельщицы футбольного клуба «Уфае». Здоровья вас с днем вашей свадьбы! Аттрактива ультраспутировки Байфорс. Желаем вам крепкой семьи, здоровых детей, удачи и процветания. Привет! И служу! И зон! Всегда мы болеем!